Я спілкуюся з людьми в Україні і кажуть: ну, от, є, наприклад, кажу, чого ви боїтесь? От люди чекають підстави якоїсь. Я кажу, чого ви боїтесь, що Росія створить ударний кулак і виб'є наших хлопців або тим паче їх оточить. А, ставлю запитання: а чим відрізнятиметься курський ударний кулак, наприклад, від ударного кулака в Часовому Яру, де так само хлопці стоять, тримають оборону. От ну, це справедливий аргумент. вполне справедливый аргумент. Если украинцы решают удержать территорию, задействуют для этого достаточно, это всегда важная оговорка, достаточное количество ресурсов, не допускают грубых ошибок, то они способны, более чем способны держать успешную активную оборону. Это доказано многие на многих участках фронта. Есть даже сегодня участки фронта, хоть их уже и немного, где фактически линия боевого противостояния не сдвинулась с начала большой войны. То есть это пример того, ну, допустим, можно говорить, что там менее приоритетные направления наступления были, тем не менее, нет никаких причин, почему при правильном подходе и при должном количестве украинцы не будут оборонять успешно и очень долго эту территорию. Другой вопрос, как всегда, стоит целесообразность плюсы и минусы. Если оборонять ее здесь очень долго, где-то может чего-то не хватать, и взвешиваются приоритеты, стоит ли держать X территории в Курской области, либо все же, может, стоит, это, стоит на это махнуть рукой и перебросить силы в другое место. Этот расчет должен делаться всегда, каждый раз заново. Я всего лишь просто напоминаю, что это отнюдь не лишнее. Ну, це справді запитання до нашого командування з якимись міркуваннями. Сирський зна сирський, як то як пи пишуть про нього, він любить і вміє воювати. Він любить і вміє складати операції. Тому е, знаєте, сьогодні в нас пішов такий трошечки кіпіш по українському медійному інформпростору, тому що я не знаю, чи бачили ви чи ні. Але е, сьогодні генерал полковник сирський доповідав на одній з публічних заходів і показав ось такі карти. Так, звісно, я бачив як же, же, же могло бути иначе? І почався така думка. А він це зробив спеціально, чи випадково показали журналісти? Знаєте, я думаю, що в випадку з Сирським не існує випадковостей, і тут якийсь є свій прихований задум, чому він це робить. Чому робить, наприклад, ваш колега в сенсі аналітичності Ігаль Лєвін, він нещодавно в Одному зі своїх інтерв'ю от висловився, що навіть командувач повітряних сил збройних сил України Микола Олещук недарма показує, що це саме українська авіація, саме скидаючі бомби західного типу. Знищує мости в річ на річці Сейм для того, щоб прибити росіянам логістику, щоб таким чином показувати, що наші льотчики готові готувати до здійснення операцій, е, готувати ментально, морально західне суспільство, що скоро авіація буде і має відпрацьовувати по території Росії. Ну тобто, от, от такі от міркування вони є. Що всі ці показові речі вони насправді є не помилками, а дуже продуманими е, ходами. Мені mm. в це хочеться е, вірити. Я не знаю, ви в це вірите, що це це Это не, не є Нет, во-первых, безусловно не случайно. Это не то, чтобы секретную карту показали случайно. Я в такое естественно не верю И, естественно не случайно командующий воздушными силами демонстрирует удар по мосту. Хотя, кстати говоря, удар по мосту, потому как он обрушился, было понятно, что это не хаймар сами продырявили, а что это был удар либо с воздуха чем-то тяжелым, либо подорвали внизу. Но внизу вряд ли там кто-то был. Кое-каких вещей да по проводу, кое-каких вещей можно догадаться и без показа. Случайного здесь нет. В каждом случае, правда, стоит это как всегда. Стоит э, всегда подумать, э, целесообразно ли показывать какие-то вещи или нет. Э, есть тут всегда за и против. За и, во-первых, важно информировать общественность, тем более об успехах. В конце концов, есть и понятие пиара, причем я имею в виду в хорошем смысле слова. То есть э, пиар это не всегда что-то отрицательное. Однако иногда есть моменты, когда что-то стоит скрыть. Украинское командование, я считаю, на очень высоком уровне держало вот этот информационный вакуум вокруг операции очень долгое время. Это работало на ее успех. И на каком-то этапе хочется, причем слово хочется, я не вкладываю отрицательных моментов, хочется что-то показать. Например, тот же Сырский заявляет про тысячу, двести шестьдесят километров территории контролируемой и так далее, Общественность общественность вопрошается, попрошает, раз уж говорится о цифрах и называется количеством у населенных пунктов, почему бы это не показать? И вот пытаются показать. Надеюсь, что то, что показывают, оно более-менее соответствует, либо более соответствует истине, потому что точных линий здесь тоже быть не может. Нет, речь не идет о линии боевого соприкосновения, которая уже утвердилась на долгое время, Важно, чтобы, не дай бог, никто потом не разоблачал, что вот эта деревня с пруфами, что называется. То есть важно говорить правду, если уж показываешь такого рода карты. Я не считаю это случайным, не считаю в данном случае чем-то плохим. Исходят, видимо, из того, что уже ситуация несколько стабилизировалась, и россияне сами примерно хорошо понимают, где находятся украинцы, а где находятся они. Нельзя исключить, что тут какой-то и э, троянский конек такой, в плане дезинформации российского командования заложен, но это лишь всего лишь предположение. В принципе же, когда общественности предъявляются такие карты, кадры, карты или выдаются четкие сведения, не, неправильно, скажем так, обманывать или не скажем так не обманывать, а передавать неточную информацию. Почему? Противника может и можно слегка вести в заблуждение даже один раз но взводить заблуждение общественности чтобы она потом в этом убедилась это подрыв доверия доверие это важнейший капитал любого командующего любого политического руководства особенно на войне по поводу сводок по поводу донесений и им важно им важно дорожить